Дорогие гости чата, очень рада, что вы все пришли для того, чтобы узнать, как же работает все в интернете, как можно заработать деньги. Поэтому не забывайте, сегодня в 12 часов у нас будет голосовой, где вы вживую также можете послушать спикера, задать ему вопросы. Но и сегодня будет вебинар. На вебинаре будет также присутствовать основатель нашей компании Анна Михеева. И, конечно же, подробно вы узнаете, как можно быстро запуститься в интернете, как можно быстро выйти на доходы, закрыть кредиты, купить машину, дом, ну и все, что вы хотите, потому что здесь именно доход в деньгах. Поэтому приходите на вебинар обязательно в 18 часов по московскому времени.